Ты видишь эту улыбку Тишигора с красными глазами, который берет факел, смотрит сначала на тебя, улыбается, потом на Равнилу, на как угодно, и поджигает кострище. Сейчас пламя буквально очень быстро вспихивает во всем этом кострище. Огонь быстро поднимается, вас охватывает буквально в жару, в кострище, там, в костре. Все тело начинает гореть, кожа начинает плавиться, появляется этот неприятный запах. Одежда, которая была на вас горе, начинает гореть, полностью покрывая ваше тело. Волосы, все. Неописуемая боль сгорает заживо. Василиса, о чем ты думаешь сейчас в этот момент? Я думаю о том, что это несправедливо. Мне все еще печально по поводу того, что со мной Радмила, она не должна была быть на кострище. Но я очень благодарна ей, что она даже в такую минуту, пошла со мной. Она до последнего пыталась меня оправдать, несмотря на то, что произошло буквально на ее глазах. Я сожалею о том, что я оставляю семью Световида, без хозяина, без добытчика, без того, кто кормит семью. Я сожалею о том, что Мармагон, потеряв всю свою семью и, прожив такую жизнь, не самую длинную, и то, что он так сильно помогал всем, лечил зверей, обхаживал, да также сильно доверял мне и был со мной до последнего. То, что он тоже так умер, и то, что, от моих рук. То, что я не такого ему желала. Да, боль длится еще какое-то время. Потом наступает тьма.